Гитлер захватил воображение нации. Добро пожаловать в Англию в качестве нашего шпиона. Это не говорит в пользу жертв государства. Церковь должна разжигать мир мирно. О, ты имеешь в виду молчание? Пойми, твоя жизнь уже не будет прежней после моих слов. Мы задумали убить фюрера. Молчание перед злом само по себе зло. Я больше не могу говорить, Дитрих. Это пули Нильса. Этот спусковой крючок уже не может быть разблокирован. Простит ли нас Бог, если сделаем это? Он простит, если мы не сделаем это.